победа, победа подряд, вторая с хорошей защитой, с уверенной разницей. Ну, no, хорошая защита, не могу сказать, что очень хорошая, у нас было много проблем. Они сделали очень много офанзивных подборов, просто старались, но не были так хороши, как должны быть. Получилось так, что мы плохо бросали, и поэтому и разница большая, я думаю, что разница в качестве две команды не такая, что мы выиграли. Ško. Normalno što je dovoljni rezultat unutar pobjede kada každe druga dva uška i više onih možda bi igrali išu dve igre do moje. Minimum, što bi popali u priliku posta recesija da koja je tamo dozvoljna, što bi ne popali sa so osmovom mesta. posle seođašnje pobjede zadaću vi, kako štajete, praktički lupan je? Popadaje u pliju? Da, što bi popali u četvorku, po tom bude, mislim, imposible. Kažu, prosto, s drugim komandama, lekće igra, bude mi neko način Hrvatska komanda. Mi dožemo postarati se što bi ne bili osmi, ja domaju, što play-off uže ne, ne stoji pod voprosom, no dožem se zašto ne, ne oži daju leko igru, sledeću igru z Dnjepro Petrovskom ih. Немножко se се ротација, един бојшо не ne некоја тајетлон и очень хорошо играја. защиту. снова много енергия играят, защиту и дума, че нам бъде тежа игра чрез 4 дна, но ето сега днес, защита защиту считайте. Хорошо, спасибо, что... Антон Глаус, Игроградската Антон, традиционный вопрос, твое видение сегодняшней игры. Ну, прежде всего, я поздравляю команду и болельщиков с победой. А по игре. Ну, прежде всего, мы выполнили установки тренера. И поэтому вот такой результат. Был ли на голову сильнее? Самое первое то, что мы не проиграли подбор. И сегодня мы реализовывали большинство наших атак. Это привело к такому результату. Тренер как-то по особенному настраивал на Касановича, на других людей? Ну, как обычно, мы готовились к любой команде, смотрели скаутинги, видео, то есть разбирали. Ничего особенного не было. То есть мы к каждой команде готовимся очень серьезно. Вот. Спасибо. Спасибо. Саша Васильевич, игрок баскетбольного клуба «Политехника Галичина». Саша, твое обидение сегодняшней игры. First, I must to congratulation to my to my teammates. They make a lot of good jobs until We are still, I think, on the third position. We have five more games to the end, and we want to keep high position for the playoffs. Today, okay, today maybe Cherkasy play from the start game a little bit better, a little bit stronger. We miss a lot of uh, open shots, and after when you have minus twenty, it's more easy for players of of, of Cherkasy to make some tough shots. В первую очередь хочу поздравить свою команду, они сегодня молодцы хорошо держались, но все еще мы остаемся на третьей позиции. Я думаю, что до плей-офф мы сохраним свое место. И сегодня просто как раз лучше играли, мы пропустили много свободных бросков и при минус 20 просто тяжело было уже потом играть. Но игра следующая у нас будет с Ферро, и мы обещаем для этого чем сегодня.

Ja nemam šta da zamenim mojim igračima jer imali smo je i igrali smo odbranu, nismo primili puno ni košena. Želeli smo normalno kao i svi, ali mi imamo još pet utaknica do kraja, a mislim da smo napravili jedan na dobar rezultat i idemo dalje. Šta se prevedi po što ćeš nešto kažeš? We played today uh, I think uh, good defense. We try to play good defense. So, oh, all guys all guys put uh, 100% I can tell in defense but we miss a lot of open shots and we have next game against Ferro. We want to to play better next game. We play until now very good. We are on third position, high position and we have far more games to the end of the league. Медикал тренеру. Ага, ну, сори, сори, Я думаю, что сегодня по прошлой защите мы играли все показали на сто процентов, все игроки наших команды были сто процентов и просто защите много пропустили много свободных бросков, которые должны попасть. И в следующей игре сферы мы покажем лучшую игру. Не скажите, сочкайте. А медикал тренеру. možda može da bude i nek i jasno i da znam. Ovo je 34. kolo. 34. kolo koje igramo. I večeras nismo imali ni sreće da imamo pravilno pravilnu prijavu ekipe. I pritome Bojim se sigurno da ima i to umora, jer morate znati da mi putujemo po hiljadu kilometara, dok je Čerkasi kući igra i igra će do kraja šest je I normalno da je to velika prednost da vas čekaju i odmorni, a i dobar su ekipa. Milaj like mi li coach understand, uh, maybe my team is, is a little bit tired because we travel a lot To come here, we must make 1,000 um, kilometers. I understand all these things, and a little bit we have a problem with, uh, for, for today, for example, for Iconic, because we get technical fault, because something make mistake in the paper, and I understand uh, all these things. что мы понимаем, что команда наша стала немножко, потому что чтобы все это ехать, нам нужно проехать тысячу километров приблизительно. И сегодня проблемы с кончим, кто а сделал какие-то неправильные ошибки в заявке и получил технический фол. Как так получилось, что и конч, не было в заявке? Нормально, да, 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 такой игрок и нормально, да, и нему требовала игра со учетом, что да период паузы и повреждений. Of. I ne znam da li bi mi pobijedio, ali sigurno bi koristilo i ekipi nama. For sure we miss Iconić, this kind of player and from other side how um, our team need him and uh, he need some minutes more because he make some problems last month with some injury and I cannot tell we will win today with Iconić, but for sure maybe he will help us. сказать, что с Икончевым получилась вот, ну, такая проблема, но мы все-таки... Э, он не играл вместе, у него там были проблемы. Я не, хочу, не могу сказать на сто процентов, что с э, ну, как-то лучше равно пошел. Я не сказал так. Да, я очень хороший, понимаю по-русски. Очень хороший, понимаю. Но а плохо говорю. говорил. Не сказал так, как ты сказал, скажешь. А наоборот. Имаете на двери можно за звезд смотреть. Okay.